Доброе субботнее утро. Какое солнечное, замечательное утро. Десять часов, летают бабочки. Иду на море. Я уже позавтракала. Там навела порядок в номере. Надо же после себя порядок оставлять. Понятно, что горничные убираются. И иду на море. Взяла с собой вязание. Планирую гулять, отдыхать до 2 часов. А потом пойду делать педикюр. Вот. Вам потом все покажу, расскажу. Вот сейчас выйду на море и покажу вам сегодняшнее субботнее море. Вот оно. Вот оно, субботнее море. Чистое, красивое. Красота, красота. Как морем пахнет. Воскресное море. Воскресенье, 23 октября. Ветер дует с моря. И тут такие волны и ветрищи.
Думала тут поснимать, поговорить с вами, но ветер, ветер. Стихия. Ой, ну вот, вышла я на улицу погулять. Сегодня на море страшный ветер сильный, именно с моря. И поэтому там просто невозможно находиться, ну, для меня. Ну, я и схожу, конечно, туда, загляну. Вот. Но обычно все эти дни ветер дул отсюда, и я там на море пряталась от ветра. Там затишек, низенько было. А сейчас наоборот, здесь, ну, такой ветерочек есть. Вот тут просто сквознячок получается с моря. Вот. А так здесь тихо, пасмурно и тепло. Вон горы уже все такие ржавые, осенние. Ну, елочки у нас, как всегда, зимой и летом. Сосны, да? А моя дочь старшая, она работает в питомнике декоративных растений. Деревья, цветы декоративные, именно садоводство. Она ландшафтный дизайнер, по-моему. Вот. И там работает под Краснодаром. Есть такой питомник, розовый сад называется. Вот, она там работает. И когда я ей как-то говорю: ой, Катя, мне, говорю, елочку подарили. Говорю, посажу ее. Не знаю, примется, не примется. Ты мне расскажи, как, что лучше делать. Вот. И когда она нам говорит: ну, пришли фотку. Я же сфотографировала свою елочку.
Она потом мне долго умничала, что вот так вот все клиенты приходят и говорит: хочу елочку, а выясняется, хочет там какую-нибудь тую или какой-нибудь, ну, в общем, там заумными словами там начала мне объяснять, что это не елочка, а я уже не помню, что оно у меня в итоге и пропало. Вот. Поэтому для меня все, что вот такое зелененькое с иголочками, это все елочка. Ну, на самом деле, конечно, это неправильно, но вот это сосна. Очень люблю сосну. На Новый год мы всегда покупаем. Ну, не всегда, а последние несколько лет покупаем настоящую сосну. Ну, живую сосну, вот, правильнее сказать. Она стоит долго. Красавица какая. Стоит долго. О, ну вот какая же она красивая. Ровненькая, такая пушистенькая. Ну, наверное, же ее обрезали специально. Вот. И вон какая огромная. И вот на горах, где зеленые пятна, это вот там хвойные. А так уже все все, конечно, желтеет, буреет, уже березка прям облетает листва. Вот. Ну вот сегодня я вам елочки показываю, а не море. Ну, море я тоже покажу, да? Я там была утром после завтрака. Оно, конечно, тоже красивое, но очень ветер. Мне так что-то надуло голову, надуло уши. Я вот что-то как-то не очень люблю прям сильный ветер. Мне прям кажется, мне там все мозги перемешались и аж плохо соображать начинаю. Вот. Это я сейчас иду, гляжу на горы и вспомнила, что одна вязалочка, Венера Дадо, у нее канал так и называется, писала мне под одним из видео, а море, говорит, похожее, как на мое, только горы пониже. И спросила, где я нахожусь, где я живу. Ну, я написала, что в Геленджике, оказывается, она в Новороссийске. Тут между нами час езды. Не знаю, сколько по километрам. Вот, ну, рядышком. Вот. Я в самом Новороссийске как-то вот ни разу не была. На море, на кораблике не смотрела прям. А только проезжала, ну, как там где-то, наверное, по окраинам. Даже не знаю, по окраинам или нет. Когда вот сюда, в Геленджик, мы ездили, когда мы от родителей именно ездили. Тут к нам можно попасть двумя способами. Вот. Но на самом деле я здесь гощу по путевке на реабилитации после травмы ноги. Вот. А на самом деле я живу в очень скучной местности, тоже в Краснодарском крае, но у нас же край большой, и здесь можно увидеть и горы, и маленькие, и большие, и море, и реки, и даже два моря. Нет, одно море. Вот. И высокие горы, и предгорья, и степи. Ну вот, и мне посчастливилось жить. Не знаю, ветер дует, будет слышно, не будет. Мне посчастливилось жить в степи. У нас из деревьев есть лесопосадки, лесополосы, которые когда-то сажались специально, чтобы бороться с пыльными бурями и как снегозадержание. Вот. И из водоемов у нас пруды и Кубань. Ну, я думаю, Кубань, ну, опять-таки, в моем селе, я живу в селе, в моем селе ничего нет. Это нужно ехать до Кубани километров 25. Ну, и где-то так до пруда, по-моему, так же где-то. Ну, в общем, до любого водоема нужно ехать. Я маму спрашивала, говорю, мама, зачем ты сюда приехала? А она сама родом из холмистой местности, тоже Краснодарский край, но там тоже река горная, там холмы,
предгорья, получается, Кавказа. И там здорово было. И мы, ну, естественно, к бабушке меня, я как самая старшая в семье, отвозили на все лето. И мы там купались в речке с сестрами. И там подруги, друзья были. Ну, в общем, все как у нормальных детей. Вот, и я ей говорила: мама, зачем ты, говорю, приехала в эту ботанику? Поселок, где я родилась, называется Ботаника. Это поселок городского типа. Я сельскую жизнь вкусила только когда замуж вышла. Вот, а так я жила на 2-м этаже. У нас был газ, горячая вода с крана текла. На тот момент в той местности это вообще было, ну, можно сказать, что я была городская. Вот. Но один раз в своей жизни я порадовалась, что живу далеко от водоемов, когда в 2002 году у нас было наводнение на реке Кубань. Было очень сильное наводнение, очень много поселков, сел пострадало, которые рядом были. Котики, красавчики. Вот она, кошечка, наверное, трехцветная, коготочки точит. Красавица, просто красавица. Киска, киска. Погуляла я по улице, зашла в магазинчик и пойду теперь на море схожу. В помещение заходить не буду, обойду здание и схожу на море. Что я вам там говорила про наводнение, да? В 2002 году в Краснодарском крае было сильное наводнение. Крымск — это не то. Было наводнение. Разлилась река Кубань. Там где-то шлюзы открыли. Ну, в общем, я уже так и не помню, что. Ну, в общем, это была вот чья-то то ли ошибка, то ли себя спасали, других угробили. Вот, и было очень сильное наводнение, очень сильное, очень неожиданное, страшное. Были погибшие, очень много людей пострадали на протяжении всей длины течения реки. Вот, потому что я как раз была беременна младшей дочкой, поэтому я так хорошо помню год. Вот, я очень переживала, потому что там и родные моего мужа первого пострадали, бабушки, дедушки. Вот, и он их там спасал, а тоже переживала, чтобы он там не утонул, еще не хватало остаться вдовой. Ну, в общем, переживания были действительно. Вот. И вот тогда я порадовалась, что мы живем в такой местности, самой высокой в нашем регионе, вот, самым засушливом, таком, ну, специально выбиралось поселение. Это Кубанская опытная станция ВИР, где я родилась, где я выросла. Вот, школу там заканчивала. И, наверное, поэтому и работаю я обратно там же. Вот, вышла в сторону моря. Вот там море. Оно так с небом сливается, но вот это вот голубенькое — это море. Вот, и сразу же подул ветерок оттуда, да, чувствуете? Вот. И работаю я в ботанике агрономом. Лаборант-исследователь, лаборант-семеновод, ну а профессия моя агроном. Вот. И по совместительству вязалочка. Или, наверное, вязалочка по совместительству агроном и все прочее. Вот. Вот такая болталка сегодня получилась. Моря нет, показывать особо нечего. Вот, хожу, брожу, ну, не в номере же сидеть. Вот, и рассказываю немножко о себе. Ну, мало ли, вдруг кому-то будет интересно. Потому что я, например, люблю такие болталочки смотреть. И повязать под них можно. И узнать, кого ты смотришь некоторое время. Вот. Потому что у меня
есть уже за время таких вот общений в соцсетях есть две вязальные подружки, с которыми мы тесно-тесно общаемся. И есть некоторое количество хороших знакомых, с кем мы тоже так время от времени общаемся. И очень интересно узнавать о новых людях, о тех вязальных барышнях, чьи видео ты смотришь, чьим творчеством восхищаешься. И очень интересно узнать побольше о людях, да? Вот, поэтому я очень люблю всякие теги по этому поводу, всякие такие болталочки. Вот. Ну, тут неинтересно, некрасиво. И еще задувает ветер. Сейчас я выйду на море и покажу вам, что там, посмотрим, что там творится. Да такие все хорошие, жирненькие кошаки. И где-то еще черный. Вон он сидит. Сейчас покажу, пока снимает. Вот он. Вот он. Да такие все жирненькие, хорошенькие.